Заканчиваю перемалывать вам полынь. Тем, кто уже маленькие дозы, порции заплатил, сегодня начну отправлять. И вообще посмотрю, сколько там еще осталось. Сейчас вот наберу. И те, кто прислал заявки, кому придет, что оплатите, значит, вам еще достанется. Я сейчас взвешиваю просто, сколько ее осталось, не знаю. Но, знаете, я нашел еще один эффект интересный. И поэтому сейчас сижу, с удовольствием дышу пылью полынной. Позавчера у меня вдруг начался кашель. С утра сильный кашель. И вот прямо так, как описывает в ковид, где-то вот здесь встало, куда-то туда вниз, что-то опускается, откашливаться не получается. И я что сделал? Вот просто додумался. Пришел сюда, включил этот аппарат, а он пылит, тут у меня пыль мелкая. И у меня раз утром кашель прошел. Прям буквально 10 минут и все отошло. Но к ночи он появился опять. И вот вроде уже засыпать, а кашель опять вот там этот комок опять никак не откашливается. Думаю, буду матушке ночью мешать, если сейчас что-то не сделаю. И я опять поднялся, взял прямо вот этой пыли, вот так подбросил и подышал. Прямо горько во рту. Но главное, в легкие вдохнул немножечко, получается. И кашель как рукой сняло. Вчера весь день уже ничего не появлялось, сегодня уже ничего не появлялось. Так что советую вам, вот кроме питья, вы можете вот таким образом, как получается, лечить кашель. Но я не знаю, как-то, то ли в пакетик нужно. Да, у вас есть пакетик, вот так. Подышать, постучать, там летит пыльца. Это. Вот. Так что вот прочувствовать, что она в горло прошла. А то мы пьем, она уже по пищеводу уходит внутрь. А тут надо, видать, чтобы в легких тоже немножечко осталось. Так что рад за вас, что вы получили. Сейчас еще раз подготовлю. Есть 2 человека, которые деньги прислали на маленькие дозы. Они прислали ни квитанцию на почту, ни адреса. Я не знаю, куда посылать. Это Наталья. Не помню, как фамилия. В общем, кто не прислал на почту квиточки, что вы заплатили, и адреса свои, пришлите быстрее, а то я не смогу. Потом обратитесь, что вы мне не прислали, я вам только деньги верну. А пока еще могу отослать, раз вы первые платили. Все, извините, я еще, тут мне осталось несколько доз перемолоть. И поспешу на почту. Здоровья всем, радости. Аминь.